Конечно, мы следим за Кологодом и стараемся быть в ритме с природой. И, конечно, вы знаете о том, что прекрасное время, когда меняется управительница подлунного мира, это 4 значимые точки Кологода. И вы знаете о том, что я провожу особые встречи в эти точки Кологода с тем, чтобы именно в это время, именно вместе с хороводом пойти в кудесы, осознавая изменения, которые происходят в мире, и осознавая изменения в себе. И коли вы следите за тем, что происходит у нас в хороводе и в нашем училище, вы, конечно, помните о том, что 2 февраля это гробница, это встреча 5, друзья, которая происходит таким образом, что э, встречается Марена, встречается бог Перун, Дива Додола, встречается Лёля и богиня Макош. И в это время чудодейственное происходит передача державы, женского символа управления миром. Ну, гробница, день 2 февраля, также известен как день, когда делаются гробничные свечи. Конечно, вы знаете о 1 мае. 1 мая – это день, когда ночь, ночь, когда происходят сразу 2 ключевых события. Первое событие – это переход от темной половины года к светлой. Бог Чернобог и Бог Белобог передают друг другу символ знания, символ вообще существования наших миров, нашей Родины, сосуд всезнания. И в то же время здесь же рядом богиня Жива получает от богини Макош державу, символ женского управления миром. И вот это сложное время здесь присутствует бог Велес, потому что это сила дипломатии, которая удерживает все противоречия вместе. И я также проводила кудесы, встречи, хороводы, мы встречались, и мы понимали это событие, и в кудесах, которые являются значимой частью таких встреч, вы имели возможность выйти в тонкий мир, отпустить свою душу для встречи с чудесным и получить свои дары, которые помогают перейти из одного состояния Кологода в другое. Я не могу не делать такие встречи в кудесах 31 ноября, время другой встречи 5, когда Велес точно так же уравнивает передачу Белобогом, богу Чернобогу, сосуда, от которого зависит существование миров. Это наступает темная половина года. И здесь же богиня Макош отдает женское управление миром богине Марине. Я описала 3 встречи, и эти 3 встречи мы прекрасно встречаем хороводом. Но, возможно, вы заметили, что встреч-то 4. Я провожу встречу кудесы 2 августа. Что это за встреча? Это тоже очень важная, нужная встреча, которая в нашем народе
отмечена многими событиями. Во-первых, это Перунье, летняя Перунье. Между тем, это день, когда Перун, бог Перун, сразился со скипер-змеем. Вы помните, что перед Купала скипер приходит на землю, а именно 2 августа Перун – это знаменательная дата, когда Перун победил скипер-змея и изгнал зло, зависть, скорбь из человеческих душ. Здесь же богиня Перуница, его супруга, которая оказывает поддержку его начинаниям. И это же время, это время летнего Макошья, когда богиня Жива отдает женское управление миром богине Макош. Наступает осень. Пятый, кто же пятый? Здесь 2 февраля не было бога Велеса, и здесь 2 августа нет как силы, которая уравнивает всех. Нет бога Велеса, но есть еще одна великая сила, которую знал и почитал наш народ. Это Мать Сыра Земля. И именно на 2 августа приходится время, традиционное время почитания Матери Сырой Земли, потому что впереди август, впереди зажинки, спожинки, дожинки. Все земледельческие работы, которые будут сделаны в августе и закончатся в сентябре. Поэтому это также день почитания Матери Сырой Земли. Я ни разу об этом не рассказывала подробно, ни разу не рассказывала вам легенд, которые говорят о том, какое это время. Время от времени я вспоминаю Воробьиную ночь, которая также приходится на это время. Но, друзья, вот, наконец, я собралась. Наконец собралась. Я приглашаю вас на эту встречу. Это встреча в Кудесах. И построена наша встреча будет так же, как эти наши волшебные встречи. Сначала мы вспоминаем легенды нашего народа, мы славим богов, те силы, которые приходят в это время, в эту ночь к нам в явь. И дальше мы отправляемся в Кудесы, чтобы в этом удивительном, чарующем состоянии выйти в тонкий мир и получить свои дары. Приглашаю вас, друзья. Это будет, как всегда, познавательно, увлекательно, волшебно и душевно. Приходите, я жду вас. Пойдем вместе хороводом. На благо.